Будь здорова. Спасибо. Оу, еще раз, будь здорова. Благодарю. Окей, ну хватит уже. Ты услышал? О, да, это просто украшение, с ними моя голова кажется меньше. Замолкни, Синтия. У нас тут сроки горят, но я ничего не могу поделать. Тебе больше не пожелают здоровья. Аллергия. Ты нас сильно отвлекаешь. Прекрати. Еще один чих, и мы ей займемся. Не чихай, не чихай, не чихай. Работает. Что за херня? Взять ее, ребята! О, ты думала, что можешь чихнуть больше 4 раз в офисе? В нашем офисе? Друзья, я прекратила! Я прекратила чихать! Что ж, посмотрим. Это не прекратит ее чихание, но добавит ей неудобств. Кончайте ее. Увидимся в аду. Глаза, как иронично! О, извиняйте. Кто там? Обычно в офисе я слышу только смех и чихание. И сегодня я не слышал смеха. Это непроизвольно. 1-2 чиха нормально. 3-4 неодобрительно посмотрят. После этого ты рушишь всю хорошую обстановку и продуктивность. Кто-то разогревает рыбу в микроволновке. О, да, это я, извиняйте, ребят. Взять его. Подписывайся, если не чихаешь 4 раза подряд. Ну и лайки ставь. И комментарий пиши какой-нибудь. Это важно. Желательно там оценить нашу работу. Ну, и перевод Никсон, озвучка Аклампата. Специально для Проказа ТВ. Бай.